Сегодня выходной, 31 октября, а ветра нет. Сегодня попробуем поснимать без ветра. Жалко, конечно, что нет погоды. Хотелось, чтобы они тоже поработали, так как они 3 дня сидели в карцере, закрытые они. Залиненные. Голуби еще не все перелиняли, но есть что погонять. Будем гонять. Дай только нам погода. Уже бороденькая нравится. Мне голубочка будет. С последних вылетела. Улечка, улечка, улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Уль-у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 ль. Уль-уль-уль-уль-уль. Это рыжебородый Александра Ивановича. Хай еще немножко нам покажут что-нибудь.
на перелетике посмотрим на них. Да пойдем работать. Работы много, погода позволяет. Беленькая летушечка. Рыжебороденький. Вот такие мои голубочки. Вот мурая. Маленькая получилась. Одна посередочке. Сивенький. Копчик гонялся уже за ним. В этом году чуть не съели его. Беленький. Вот сиворябы, старичок. Нравится мне очень старичок. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Беленькая без косячков. Вырывал 2 косячка. Улю-лю.